10 февраля, Черноземье. Контролируем зимовку. Внешне просматриваем, прослушиваем. Подошли к семье, гудит. То ли с кормами проблемы, то ли вентиляция неудачная. Будем смотреть. С 6-рамочниками работаем первую зиму. Сетка снизу, дно закрыто. Подложен магазинный корпус под корпус Дадан, в котором находится клуб. Посчитали, что этого будет достаточно. Не стали делать отдушину под крышкой вверху здесь. Вот. Поэтому будем смотреть. Вот такая беда. Пчела залетает. Будем смотреть. Может быть, и с кормами проблемы. Открыто. Через литок воздух будет заходить. Сюда выходить. Делаем вот так. Делаем вот такую вот щель. Спереди литок, проходит воздух через клуб и выходит сюда. Вентиляцию усиливаем. Через полчаса будем смотреть. Семья, которая шумела, прошло немножко времени, даже меньше 20 минут. Смотрим, как она шумит, но уже не взлетает, гудит меньше. Корм смотрим. Есть. Она соберется сейчас в клуб. Так, смотрим. Прошли сутки. Для того, чтобы улучшить вентиляцию, делаем щель с помощью того, что подкладываем спичку, так как в крышке самой не предусмотрена вентиляция. Стамеску забыли. Аккуратненько поднимем. Посмотрим, как подружки с улучшением вентиляции. Вот вы видите, клубик собрались. Аккуратненько по меду. Все нормально. Всем всего доброго, всех благ. Пчелкам хорошей зимовки, пчеловодам хорошего настроения.